Так, все. Ну, вроде бы всегда никак понятно, то и значит. 2 минуты, издеваетесь? Это что такое? Что это такое? Что? Где я? Я в лес попал. Я в лесу, что ли? Я реально в лесу. Чего? Значит, так торгаться. Я стук. Опять звук. Что это такое? Это, наверное, это, наверное, монстр пистолета не брал. Пирожки, поскорее, обязательно сюда! Где же выход, ё-моё? Где я? Куда я попал? Где я? Опять это дерево. Где я? Я только все хуйню назад бежал. Где выход? Я нашел выход.